Он однажды сказал: «Знаешь, я хочу подарить тебе море и купить нам билет в один конец. И в радости рядом быть, и даже в горе. Только одну тебя вести под венец. Слушай, где ты все-таки хочешь жить? Выбирай на карте любую точку. Я счастлив и не хочу никуда спешить. Ты подумала, как назовем дочку?» Через время пропал.